Усім привіт, який народ! З вами Карлсон Кратос, і ми продовжуємо проходження God of Зупинились Зупинилися на тому, що дісталися до охоронця, тобі ж до Кінтика, який пропускає душі у місто мертвих, якщо я не помиляюсь. Та мене доволі трішки бентежить ця пташка у правому куті, якщо ви бачите. Тому як ми у нього заберемо серце, я навіть е, уяви не маю. Але від цього цікавіше. Тому всім гарного понагляду, а ми почнемо. Так, ну що ж, охоронець? Давай... ну, давай, давай битися, що, що ще робить. Ой, не подобається це мені, якщо чесно. точно такие самые э, перейдет скажу. Ух ты! Не, ну точно такие самые. Хочу сказать, это точно такие самые гоблин, огур. Ух ты ж. Так, потребую его быть, а больше мне. Ух Братан! Можеш перестати бігати від мене, ти! Та-татаратаратара! попав! Ну, я не скажу, що він доволі таки складний, але мені здається, це ще не кінець. Ну ладно. А да, можно? Так, позаду я побачу. Эй, я са сам, После по по Ух ты, потоку. Тикай, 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 Кратос. Я бачу здесь там тришечки життя. Я напевно его тришечки. Тикай, тикай, тикай. Ух ты, ты. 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 Я могу поспей же купить тут. Да я нападаю на него. Алешки, ты матрешки. Что ты робишь? Ого, а это что такое? Так, не попал, довше. Mm -hmm. Я хотів сказати, що пішов якийсь обус, але ні. Hva skjedde nå? І бабай, Й. щось мій прилив здоров'я на півтори секунди пішов по сраці. ой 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 я загубив його. Ой-ё! Oh, <плес> Ты не втомился в меня что-то кидать?

Придется тебе заморать руки. Сердце у меня. Больше ничего не нужно. Это все. Лучше здесь не задерживаться. Раз. Зевс. Зевс? Мой отец. Твой отец Зевс? Теперь все ясно. Что это за место? Не ходи туда. Ты понял? Почему он здесь? Это невозможно. Это просто иллюзия. Хельм учит своих обитателей картинами из их прошлого. Нам нужно вернуться к твоему сыну. Цикаво, цикаво. Ну, типа, я не скажу, что это был прям такой, ну, дуже складный босс, или еще Ну, тупо, звичайный Томин. Лоблин. хайбу обу. Что это такое. Пс! А? Шш! Я не должен здесь быть. Вот холод. Ну, скорее давай мне клинки. Зачем? Я же сказал, что помогу. Ну вот. Давай. О, мои инструменты в Мидгарде. Скоро вернусь. Ты... Ты не думаешь, что он их спер? Вот. Теперь они готовы к ветрам Хеля. Короче, прицелься в волшебный огонек и бросай их. Так. Теперь бери клинки и целься в ловец yes. Ты можешь воплощать и выпускать ветра Хеля, когда тебе в тебя житься Спасибо от тебя, не дождешься, а так, я смоливаю, тут... что ты тут вас с тобой Бей... яйца отморозишь. Забыл. Я иногда думаю, может, он не совсем здоров на голову. Нам надо спешить. Я сгоден, возможно, он трешки и не здоровый на голову. Але, как минимум, ну помимо точно. Bravo. ¿no? А як вы не хочешь, чтобы я Цезроб БЛ? Тут просто можно прописать. Прости, брат, но у меня из головы не идут твои слова. Твой отец Зевс? Не сейчас. Надо выбраться из Хеля. Тут с тобой не поспоришь. Ну что ж, я просто молча поразмышляю над этим фактом. А Дайте мишку. Ну, типу, садить якийсь чувак, гострить меча, але я не хочу до нього йти. Це що, прикол якийсь? Малимо звідси потроху, бо тут немає вже що робити. а чубрики прям до сраки. Давай. Звісно, і до хріна, але сенсу від них ні хріна. може досить же, дайте я звідти звалю. Та ольо. І, сраку, там щось є. Іду подивлюсь, що там є. Що тут є? Тут є те. О, те, що треба було дуже давно з собою нести. Так, ну це была не самая гениальная идея моя. Алло! Олло! Ты чё? Братан, все нормально? Дай попал! Тепер твоя черга. А доїли? Я хочу додому, до сина. Мені треба його рятувати. Ну, дякую, що дозволив Брок. Я я не помиляюсь. Серце у нас пора в Мідгард. О, мені треба саме до Мідгарду. Тому малимо звідси. Твоє отець, Сєв. Теперь-то ясно. Я вешу на бедре у самого призрака Спарты. Не смей так меня звать. Не пойми меня неверно. Я слыхал, что Пантеон сам напросился. Но все же переварить это нелегко. Я знал, что ты ненавидишь богов, но что ж тебя к ним так тянет-то? Не вздумай ничего говорить моему сыну. Он не должен знать. При всем уважении, брат, в задницу такие тайны. Он должен знать, без правды он всегда останется ущербным. Слушай, я понял. Ты ненавидишь богов, всех богов, и, соответственно, себя тоже. И своего сына тоже. Неужто не ясно? Он это чует и не может ничего поделать с тем, кто он. И даже попытаться не может, потому что ты ему ни о чем не сказал. Все взаимосвязано. Ты ему не скажешь, понял? Хорошо. Ну так. Короткий путь между мирами. Так вот, я его улучшил. Или сломал нахрен. Он нам нужен. Да знаю я. Вот я взял немножко ветров Хели и сделал так, что теперь по этому пути можно шляться туда-сюда, а не в одну сторону. Если, конечно, не сломалось все нахрен. Он доставит нас к Фрея. Хорошая мысль, брат. Там, конечно, могут быть накладки, но я в тебя верю. Иди, брат. Брок, я тебя вбью. Ого, вот как надо срезать путь. А ты... Ти... мир думаешь, как эти гномы появляются? Саме в той час, коли це треба. А? что ты за фантастика відбувається в них. Ну, а взагалі. Взагалі. Де моя. Кто там? Дверь? Да мои. Двери я уже по колу пробег. о Не туда попали. Ну ладно, тут недалеко. Он говорил, что бывают накладки. Надо спешить. сердце. Ты принес. Да. Другой стороной. Все еще болен. Я могу снять жар, но чтобы исцелиться... Он должен узнать о себе правду. Да. Это не так просто. Приподнимешь его. Я говорила, что у меня тоже есть сын. Я уже целую вечность его не видела. При рождении руны предсказали нелепую смерть. Младенец был таким маленьким и беззащитным. Я поняла, что пойду на все, лишь бы защитить его. На любых из жертвы. Я, конечно, все делала для себя. Мои желания и страхи были для меня важнее. Он озлобился, а я слишком поздно заметила. Не повторяй эту ошибку. Ты должен верить в него. Да, правда, бывает тяжела. Но с детьми вообще всегда непросто. Это проклятие. Мальчик был проклят. Не уходи без меня. Я не уйду. Теперь мне лучше. Я вижу. Он выдержит путь. Пока да. Этого не повторится. Я обещаю. Уж будь добр, постараться. Фрейя, я этого не забуду. Вот так Что? мы ее. Благодаря отца. Но тебе бы остаться, отдохнуть. Этого довольно. Мой дом всегда открыт для вас. Вот так мы испытку вылекули своего сына. Это Ты? Это да? нормально? Ты Окно похоже на кристалл Бевресты. Но ведь за стеной совсем не это. И ты грустишь, когда туда смотришь. Ты юн, но уже мудр. Да, это окно в родной мне мир, который я давно оставила. Окно, но не дверь. Ты не можешь покинуть Мидгард из-за того, что случилось в Альфхейме? Таков дар моего бывшего супруга мне на прощание. Почему Один запер тебя здесь? Для него желание насолить — веская причина. Но, как и все его поспешные решения, это продиктовано страхом. Ваны были угрозой для асов, пока наш брак не скрепил перемирие. Теперь многие ваны считают меня предательницей. За свою жертву я получила лишь ненависть. Он запер меня здесь, чтобы я не могла ничего исправить. еще одна маленькая история про бедму. Uh, я хотел спросить, почему ты живешь под черепахой? Она была моим первым другом в Нидгарде. Она предложила мне кров, а взамен я защищаю ее от опасностей, таящихся в лесу. Золотой кабан, огромная черепаха, у тебя интересные друзья. Я, блядь, сможу поговорить, или нет? Слава яйца. Ой, так мы были колы, Пока мы Насу... не нас так грубо Мы думали заглянуть в сокровищницу Тюра. Да, найти черную руну. Мальчик, ты помнишь дорогу отсюда? О, не знаю. Конечно, помнишь. Нужна лодка. Не знаю. Наверное, нужна лодка. Ну ладно. Може, хватить балакати! Алло! Ось так ми вилікували, в принципі, свого сина. Як ми це бачили, він тупо подишав, Подишав випаровуванням серця і йому стало краще. Як ми зрозуміли із минулої серії та цієї серії, все ж таки Атрей має, напевно, подібні здібності, як і Кратос. Але що з цього буде, побачимо далі, друзі. Це була маленька серія, в котрій ми вилікували нашого сина. Всім, кому сподобалося, цим подобаєш. Підписуємося на канал. Всім удачі, всім па-па.